во-вторых, да, гуманитарный.
Во-вторых, да, гуманитарные. Снижение цен на нефть не влияет. Даже не о чем говорить. Это прежде всего и я мог бы что хотел сказать и что хотел бы вспомнить. Помнить о том, о чем сейчас не стоит. $8. Поэтому доходы бюджета же не в этом году все доходы у нас связаны с ценой на нефть гарантированы, потому что вот это колебание цен вверх-вниз в начале, в середине года цены были достаточно высокими, и мы получили очень хорошие доходы, продолжаем их получать. Но вот в конце года цены снизились, но в целом по году цены на нефть будут такими уверенными, как мы закладывали в бюджет. А в следующем году посмотрим. Но если это будет происходить, то будем корректировать наши расходы, не касаясь наших социальных рисков. Как выгодно, только до конца недели. Пакет гречки из подвала. Всего $300. Терочка, все лучшее для вас. Для посещения... Представление напоминает о недопустимости выражения недовольства чем-либо. Слушатель будет расщеплен на атомы. Помните про штраф за воздух. Напоминаем, что если будет выявлено превышение потребления воздуха, вы будете наказаны согласно правилам.